Желательно, чтобы наши разговоры носили предметный характер, чтобы они опирались на документы и факты. И в Палату Жайкшара Хаман я сказал о том, что мы готовы встретиться с представителями оппозиции до конца текущего месяца. И мы эту готовность проявляли, но по какой-то причине, не зависящей от нас, этой встречи пока нет. Но, видимо, она состоится. Нам в обязательном порядке нужен по определенным вопросам консолидированный подход. Это очень важно, потому что на такую встречу мы выносим вопросы, которые имеют отношение к будущему нашего государства, к будущему нашего этноса, к будущему. Сегодня формируется это будущее, и надо все тщательно взвесить и постараться не допустить ошибку, которая может иметь негативные последствия. Статья 22. Абхазская сторона не предъявляет российской стороне претензий, касающихся возмещения ущерба и так далее. Там написано дальше. При исполнении служебных обязанностей, нанесенного ущерба. А чуть выше написано возмещение ущерба, причиненного абхазской стороне, а также выплата компенсации юридическим или физическим лицам и их наследникам, если этот ущерб был причинен в результате действий военнослужащих и лиц из числа гражданского персонала, членов их семей, осуществляется российской стороной. Тут есть некоторые правовые тонкости, которые пусть обсудят наши юристы. Там предусмотрено. Я небольшой специалист в области юриспруденции. Наше законодательство, если человек исполняет свой долг, сотрудник милиции, правоохранительных органов, там, защищая или задерживая, наносит ущерб имуществу, транспорту и так далее, он это не восстанавливает сам. За это он не несет ответственность. Здесь имеется в виду именно вот эта норма. Но не буду я сейчас спорить. Давайте, мы же хотим профессиональный разговор, наше время есть. Мы готовы завтра, послезавтра, только не будем откладывать долгий ящик, посадить несколько юристов, приглашите ваших юристов, пусть сядут и пройдутся по соглашению. Устраивает такой вариант? Ливан Вариухез, Пшиневе гектар рытера шарту. Я ногу авиа рытера. Абриавиа рытера запис яуте оренухез. Пшиневе гектара шка виш хыш. Объект ургылар алот. Яхаму махара ваа янума яхаб убрия ныкарцалак. Ва яхот апшара иску ахархартала, апшара иску ахархартала, о яхаб анагдзара. Аха, апшара искымхы. Яхаму махара бра янума ихахцу. Ярба норма хаму. Харях хахе, ари хашаду ус баша имакра дари одайхот. Усами юрисдикция анрутала. Убра их шалана юргылайт хыбра. Уяцака адгил иесой аргыларах. Уйхарахзаган яхот. Убрекан Шипшиневе гектара юнацка и ургылар алот зкила хыбраква. Ибаладзон. Апсуа айрханз ибаладзон. Я бануй, ярбанур мамо, янзам. Уй, а нормакна яра механизм анзам. Я анушхо. Янзам. Варауз началось даже как он аргыл разин рымума. Але урусскую войну абхазская сторона пока не даст согласия на строительство. Без согласования абхазской стороны? Нет, без согласования абхазской стороны, а казарма ургыла дзумва. Азин рымыз. Абра статья сапхот вожора вахарстахуп и тоже гира харстахуп. Главное управление охраны Российской Федерации использует государственные объекты для отдыха высших должностных лиц Российской Федерации. Далее, в целях снижения расходов по содержанию государственных объектов, Главное управление охраны Российской Федерации по согласованию с Кабинетом министров Республики Абхазия имеет право самостоятельно предоставлять их в аренду организациям, юридическим и физическим лицам, как в целом, так и частично. Это ты знаешь откуда?
Это из старого договора 95 года, статья 4. Там как раз-таки прописано, что они могут отдавать в аренду и так далее. Я так понимаю, что ты документ очень основательно изучил. Но я предложил, юристы пусть... статья Убаракун. Это 95-й год, статья 4. Как раз-таки там им дали такое право. Сдавать в аренду частично или полностью. По действующему соглашению, пока еще действующему, это новое соглашение не ратифицировано, такое право есть. А по тому соглашению, которое подписано и не ратифицировано, здесь четко прописано следующее, что, и ты об этом должен знать, потому что ты читал документ, статья 6 соглашения, которое подписано в 2022 году, гласит следующее. Российская сторона использует объект, земельные участки и участок акватории моря, указанный в статье 4 настоящего соглашения, для проведения государственных мероприятий с участием лиц, подлежащих государственной охране в соответствии с законодательством Российской Федерации, а также для их оздоровительного отдыха. Далее, внимание, российская сторона обязуется использовать объект, земельные участки и участок акватории моря, указанный в статье 4 настоящего соглашения, исключительно, подчеркиваю это слово, исключительно в целях, обозначенных в абзаце 1 настоящей статьи. То есть исключается передача третьим лицам, передача в аренду и так далее. Это соглашение 22 года. А в 95 году, я вам зачитал, такое право российская сторона имела. У меня, при всем уважении к вам, складывается такое впечатление, что это соглашение мы читаем, по-моему, разные соглашения мы читаем. Может быть, не один и тот же текст у нас. У меня текст подписанный. Еще раз подчеркиваю, здесь написано следующее. В новом соглашении, которое подписано и не ратифицировано. Российская сторона обязуется использовать объект, земельные участки и участок акватории моря, указанные в статье 4 настоящего соглашения, еще раз, исключительно в целях, обозначенных в абзаце 1 настоящей статьи, то есть для проведения государственных мероприятий с участием лиц, подлежащих государственной охране, в соответствии с законодательством Российской Федерации, а также для их оздоровительного отдыха. Это здесь написано. Если вы опасаетесь того, что в соответствии с их нормами они что-то могут поменять, так эта норма выше, чем их норма, потому что межправ соглашений. Если говорить о правовой стороне вопроса, картина именно такая. Если кто-то не захочет соблюдать закон и будет нарушать, это другая история. Но сам факт того, что мы обсуждаем, эти тексты согласовываем, это говорит о том, что стороны имеют намерение действовать исключительно в рамках подписанных соглашений и соблюдать эти законы, а не нарушать. Хотя мировая практика знает разные вещи. Поэтому, мои дорогие друзья, я готов дальше работать. Если вы принимаете такой подход, сажаем юристов, даем им короткое время, сутки-двое, по пункту пусть поработают, сделают сравнительный анализ. При этом вы обозначили свои озабоченности, да, свои, как это вам показалось, угрозы и нерешенные проблемы. Пусть каждый из них даст ответ в рамках подписанного соглашения. А эмоциональные разговоры, красивые обороты речи и так далее, это, конечно, тоже важно. Ну, дадим слово нашим юристам. Земля передается в аренду. Пользование акваторией. Акватория остается нашей собственностью. Это мы никому не отдаем и не отчуждаем. Речь идет о том, что здания, сооружения, которые там стоят или могут быть возведены с разрешения абхазских властей. Вот вы говорили о том, что там они как попало могут построить. У нас есть определенный порядок. К нам они обращаются. Есть процедура по согласованию. У нас тоже есть свои строительные нормы и правила. Это мы будем им разрешать строить или не строить, где строить и какие должны быть здания и сооружения. У нас такие правила существуют, они не отменены. И то, что будет построено здание и сооружение, становится собственностью российского государства, не частного лица. Российского государства. Этот договор работает 49 лет. Действующее соглашение сроков не имеет.
И по действующему соглашению, то, что там сегодня существует, по действующему соглашению может быть передано в аренду частично или полностью. Как раз таки это могут использовать третьи лица. Но вы же знаете, если бы мы говорили о каком-то объекте, на котором президент России не бывал никогда, если бы мы говорили о новом объекте, которого нет, этот объект же имел статус резиденции высшего должностного лица Советского Союза. Хрущева и Хабра Амыз нас в 95 году айкуш хатра наала аурус хункар брадахет бахет айкушерова айзахет ушимдерва. С землей все понятно. Через 49 лет стороны садятся и решают вопрос, как быть с этим имуществом. Оно может быть выкуплено и так далее. Это решаются стороны. Но вы разве не знаете о том, что у нас есть такие прецеденты? Здания, сооружения, которые находятся на военной базе, кому принадлежат? Здания, сооружения, вот сейчас будут строить информационно-координационный центр на российские деньги. Это здание будет принадлежать российскому государству. Когда срок договора истечет, если не будет необходимости, то это все может быть подарено, выкуплено, разрушено, может быть снесено, и там мы можем построить любое другое здание. Здания и сооружения пограничных городков. Их у нас 14 городков пограничных. Они тоже принадлежат российскому государству на правах собственности. Не земля, Там тоже земля. Да, там земля в аренде, а здания и сооружения принадлежат им. Некоторые на катерах по морю ездят, это если наше море. Как он доедет по морю от Пицунды до Лдза, например. Если мы этот участок моря отдаем, значит он, чтобы вот так он не сможет доехать, он до Турции должен доехать потом. Почему в такой форме? Я, во всяком случае, дал себе слово ничего не преувеличивать. Точно могу сказать, что до Турции никому не надо. Там есть метраж определенный еще до этого соглашения. И сейчас он работает. Вы же там бывали. Во время нахождения на объекте охраняемого лица выставляются сторожевые катера на определенном удалении. Эту норму никто не собирается двигать. Там 1 километр от берега. Во время нахождения охраняемого лица. Парламент – государственный институт. У него есть его сфера компетенции. Парламент может рассмотреть, отказать, не рассмотреть. Это компетенция парламента. Парламент с этим разберется сам. Документ находится там. Есть определенный порядок, не мной установленный, но порядок, который я соблюдаю. Когда я говорил 2 суток, я не то что кого-то тороплю. Если есть необходимость сделать экспертизу совместные, юристы, если сядут, а что тянуть? Я же не сказал за 2 суток дать экспертизу. За 2 суток сформируем группу, пусть они этим займутся. Сколько времени займет, столько времени и займет.